Электрика с умным домом, квартира площадью 80 квадратов, делали ее 3 дня. Типовой электрощит, вводной автомат, реле, 2 УЗО и группа автоматов. Выведены все провода под умный дом. Основное оборудование будет располагаться здесь вместе с роутером. Как обычно, электрика по потолку без гофры. В силу отсутствия проекта кухни, кабели вывели с запасом к местам потенциального расположения кухонных приборов. Заложили кабель-канал за телевизором, чтобы можно было все провода протащить скрыто в стене. Классическая спальня с проходным выключателем на входе и с дублирующими выключателями около кровати. Также выведены бра. В ванной комнате такая же картина, как на кухне, просто вывели кабели с запасом под стиральную машину, розетки около умывальника, подсветку зеркала.